Рады мы вас видеть, гости желанные, долгожданные. Да по обычаю по-нашему русскому угощаем нашим вкусным караваем. Этот день местные жители деревни Хутонь считают историческим. Наконец-то благо цивилизации добралось и до них. Теперь, чтобы зажечь конфорку на плите, не нужно держать в доме газовый баллон. Бесперебойную подачу голубого топлива сельчанам обеспечит проложенный накануне газопровод. Конечно, будем подключаться. Наконец-таки до нас дошло то голубое топливо, которое все ждали. Конечно, будем. Мы молодые, понимаем, что электричество – это одно, а газ – совсем другое. Появление газовой трубы в деревне ждали долго. Уже 58 домов подали заявки на подключение. Для 38 заканчивают проектно-сметную документацию. Поступает природный газ теперь и в Орлаама-Хутонский Спасо-Преображенский монастырь. На деньги спонсоров там построена автоматическая котельная. Пущена газовая ветка и в трапезную для подключения 2 кухонных плит. Однако на этом плюсы газификации не заканчиваются. Самое главное – эта нитка газопровода дала возможность развиваться близлежащим территориям Новгородского района. И вот уже сегодня, проезжая, мы видим, как строятся дома, как осваиваются прекрасные места недалеко от города, очень выгодные, удобные для проживания. И, безусловно, я уверен, что это мероприятие, участниками которого мы сегодня являемся, будет ярким вкладом в развитие экономики Новгородского района и всей Новгородской области. Во многом приход голубого топлива в деревню стал возможен благодаря «Газпрому» и его программе газификации регионов России. Стоит отметить, что только в этом году компания инвестировала в нашу область свыше 500 миллионов рублей. Областные и местные власти, в свою очередь, взяли на себя обязательства по подготовке поселений к пуску газа. Нам очень важно и очень приятно, когда газовая труба, любая, заканчивается большим количеством потребителей. Поэтому наша дочерняя компания «Новгород-Облгаз», думаю, что приложит максимум усилий для того, чтобы исключительно по себестоимости, ни в коем разе не зарабатывая на этих проектах, выполнить внутреннее газоснабжение домов в этом и в других населенных пунктах. Кульминация праздника – символическое зажжение газовой горелки и, конечно, вручение подарков. Обладательницей газовой плиты стала Александра Моисеева, ветеран труда, более 40 лет отработавшая дояркой в совхозе «Волховский». После официальной части жители просят гостей зайти в дом, испить чай и проверить теплые батареи. Правда, пока одни греются у газовой конфорки, другие сетуют, мол, обделили голубым топливом улицу Центральную. Но газовики тут же спешат людей успокоить. В 2012 году работы продолжатся. Юлия Чистых, Петр Самусов. Новости. Новгородское областное телевидение.